Еще во времена первобытно-общинного строя мы замечаем проблески почитания культа предков. В течение истории человечества данное верование всегда существовало в той или иной интерпретации. Интересно узнать, как же сейчас, в наше время, мы можем быть связаны с этим архаичным, казалось бы, феноменом. Не исключено, что и в наши дни авраамические религии также содержат традиции или даже обряды почитания предков или старших. Каково отношение к предкам вашей религии? Существовал и существует ли культ предков? Назвать культом предков будет неправильно. Культ – это все-таки поклонение. Поклоняемся мы Богу. Но именно культа, скажем, такого предков, именно как культ, может, в моем понимании, может, я чуть неправильно понимаю, но именно как культ, не знаю, что прям чуть ли не поклонение, такого, конечно же, в исламе у нас нету к предкам. В нашей религии есть, конечно, предки, есть пророки, есть раввины, но самое главное у нас – это Бог. Мы верим в одного Бога, и мы служим напрямую к Богу. А вот Божьи заповеди, одна из них, есть такая: «Чти отца и матерь свою, и благо тебе будет, и долголетен будешь на земле». То есть Господь за почитание родителей уже дает обетование уже на земле человеку, не только там, на небесах, но уже здесь сегодня. Долголетие и благополучие. Вот эту заповедь, к сожалению, мы очень часто забываем по отношению к своим родителям, забываем и не исполняем ее так, как должно. И поэтому у нас в домах старости есть старики, и поэтому у нас собственные семьи воспитываются таким же образом. Собственных детей мы воспитываем-то не только словами: «Не делай этого, не делай этого, делай вот так». Мы воспитываем детей своим примером. Вот то, что мы делаем, то тоже сделают и наши дети. И если мы грубим своим родителям, если мы говорим: что они там понимают, в чем они там разбираются, они отсталые уже, они не умеют пользоваться гаджетами, хотя и некоторые пенсионеры иногда это делают не хуже молодежи. Но тем не менее, мы то же самое, что посеешь, то и пожнешь. То же самое пожнем на старости. Поэтому, дорогие братья и сестры, будем чаще вспоминать своих родителей, будем согревать их своей любовью, своим вниманием, своим участием, и тем самым дадим детям прекрасный пример, как должно исполнять Божию заповедь о почитании старших. Мы их любим, уважаем, мы знаем, что самое по Корану даже родителям уф нельзя говорить, они являются тоже нашими прародителями, родителями, и при этом, да, среди них очень было много набожных, очень набожных людей. Мы должны брать их пример, и мы должны своей молодежи, своим детям про них рассказывать, чтобы они брали их пример как бы в наше время, когда вот пытаются поменять все ценности, когда нам наши дети, не знаю, берут в себе в пример героев, которых показывают по телевизору. Конечно же, брать именно тех героев, которые не вымышленные, которые жили, да, и которые сделали свои героические поступки, их надо брать, конечно же, в пример. В этом плане, да, мы уважением относимся к предкам, но именно такого, как, может, я неправильно понимаю это слово культ, но именно такого культа у нас нет. Рассказывается в Торе как раз, что когда евреи получали Тору, тогда Всевышний хотел сам спуститься на гору Синай и дать евреям Тору и сказать 10 заповедей сам, но евреи не смогли это выдержать. Евреи не смогли услышать голос Бога. Они услышали 2 первые заповеди, и написано, что их душа оторвалась от тела, потому что для них это было слишком много. И поэтому евреи попросили, чтобы Всевышний послал Моисея, и Всевышний будет говорить Моисею заповеди, а Моисей уже будет доносить до еврейского народа все заповеди. Идея в том, что Всевышний сам хочет быть с нами напрямую, на связь напрямую. Но мы такие низкие, такие маленькие, такие грязные, находимся в таком нечистом мире, поэтому нам тяжело быть с ним напрямую, связь напрямую, но он хочет быть с нами на прямой связи. Поэтому есть предки, которые более чистые, которые более правильные,
пророки, которые более чистые, которые более правильные, которые они нам помогают связаться с Ним напрямую. Насчет предков, мусульмане, они должны чтить своих предков, и как бы каждый мусульманин как бы должен знать и свой род. Это очень важно, так скажем, исторически тоже мы это видим, что оно всегда присутствовало именно в мусульманских, скажем, народах. И получается, что предки, мы им всем обязаны, как бы все равно, если бы их не было бы, и не было бы и нас, скажем, в этом плане, и они нам донесли все те ценности, которые мы сейчас исповедуем. И за это мы им благодарны. А с точки зрения религии, когда мы смотрим, то и пророк, саллаху алейхи вассалям, был такие изречения, когда говорил, что лучшие из вас это те, которые, скажем, первые поколения, которые были, да, после пророка, саллаху алейхи вассалям. И мы их всегда берем в пример. Почему? Потому что есть такое понятие, как сахаба, это сподвижник. Пророк говорит, что они как звезды, и какой бы вы ни брали в пример, за какой бы, скажем, ни шли, не брали по их пути, то вы найдете спасение. То есть до такой степени это важно. Всевышний все решает, Всевышний один, Он царь всех царей, над всеми царями, и кроме Него нет никого. И мы верим только Ему. Но так как мы маленькие, нечистые пока, и не можем всегда правильно принимать свет Бога, поэтому нам помогают наши предки, наши пророки, чтобы мы правильно это приняли и понимали. После окончания земного пути связь между собой люди не теряют. Тем более, если это родной или близкий человек. Так или иначе, мы не остаемся безразличными. Даже на подсознательном уровне мы имеем какую-либо коммуникацию с усопшим. Существуют ли особые поминальные дни и иные обряды, связанные с ушедшими в мир иной предками? Да, обязательно, так скажем, у нас, в первую очередь, я как бы здесь рассказываю, как крымский татарин, да, мусульманин, у нас у крымских татар есть такая традиция, полностью не противоречит исламу. Мы знаем, как пророку, саллаху алейхи вассалям, пришел человек и спросил, что мы можем сделать после того, как наши родители ушли с этого мира. Он говорит, что собрать близких, да, накормить их и как бы сделать дуа. Точно так же у нас делается дуалар. В православной традиции есть заупокойные службы, есть панихиды, есть заупокойные литургии. На каждой службе мы совершаем поминовение усопших. Мы знаем, что когда человек живет на земле, он еще может покаяться, он еще может помолиться, он может и спросить у Господа милости. Но когда мы уже пребываем, душа наша пребывает в иной мир, как считают христиане, то там уже наша душа не способна совершить какой-то акт покаяния. Конечно, существуют такие даты, и написано, что когда праведник уходит с этого мира, тогда он находится на этом свете намного больше, потому что пока он был здесь, тогда его душа была как скрыта в теле, он находится только в одном месте. А когда его душа поднимается наверх, тогда люди, которые были связаны с этим праведником, тогда они могут с ним объединиться, связаться в любом месте, где они находятся, потому что его душа уже находится везде, потому что душа — это что-то духовное, которое можно с ней связаться и объединиться в любом месте. Да, у нас у крымских татар, например, делаются определенные дни. Это никаким образом не связано, там, скажем, придумывают всякие разные, что это взято оттуда, отсюда. Нет, это как бы особенность, скажем, в первую очередь нашего народа. Оно как обычай сложилось, потому что народу так было удобно. Они знали, что, например, была джиназе, да, так скажем, человека похоронили, они знали, что вот именно в этот день, когда мы придем, так будет легче и тому, кто принимает, и тем, которые пришли. Те даты — это не даты, которые мы там понимаем, что это особая дата как праздник. Это просто особая дата, которая помогает нам стать правильнее, стать чище. Мы можем надеяться, кстати, о воспитании снова и снова, об отношении к детям и между детьми и родителями. Мы будем только надеяться, что те, кто остался на земле после нас, что они помолятся о нас. Что, может быть, Господь, взывая к их молитвам чистосердечным, Господь явит и к нашей душе свое милосердие. Если есть возможность устраивать, как называется у нас, поминальная трапеза, это мы, во-первых, просим, чтобы душа поднималась выше, ближе к Богу. И самое главное, мы просим, чтобы не просто душа
поднималась выше и ближе к Богу, а чтобы наконец-то душа уже спустилась сюда, обратно в этот мир, потому что мы верим в воскресение мертвых, мы верим, что придет Машиах, и тогда все, которые не с нами сегодня, они будут еще раз с нами. Это все наши предки, Авраам, Ицхак, Яков, и все наши праотцы, все наши родственники, которые не с нами. Поэтому мы желаем друг другу, чтобы, во-первых, душа поднималась, но в то же самое время уже наконец-то она спустилась сюда, обратно, и была вместе с нами. Почему мы это делаем? Там что делается? Истихфар делается, потому что также, и мы знаем, есть хадисы, где говорится, что именно уровень родителей, да, на том свете возвышается, и тогда они спрашивают у Аллаха, говорит: «О Аллах, почему ты нас возвысил? Мы же ничего хорошего не сделали, мы здесь уже ничего сделать не можем». Тогда Аллах им отвечает: потому что ваши дети сделали там за вас истихфар, то есть попросили прощения за вас. И мы вот у нас на основе этого проводятся истихфары, читаются суры, и это у нас, конечно же, есть, это в наших обычаях это происходит, но это никаким образом не противоречит исламу. Есть специальные дни, вселенские поминальные родительские субботы, вот, когда особо церковь совершает особое поминовение усопших. Поэтому душа каждого христианина, душа каждого православного, она преисполнена всегда, конечно, заботой о тех, которых уже нет с нами. Во-первых, если есть возможность, тогда ходят на могилу того праведника. И это не только ходят на могилу праведника, а тоже если у кого-то там отец, родители, родственники, тогда в день смерти ходят на могилу. Потому что вообще по еврейской вере написано, что душа человека, она не уходит от тела навсегда. Всегда остается какая-то частица души, всегда остается в теле, даже когда человек умирает. И это одна из причин, почему у нас запрещена кремация, потому что мы верим, что когда сжигаем даже мертвого человека, это как сжигать живого человека, потому что душа всегда остается на теле. А в день смерти написано, что вот эта частица души, которая всегда остается в теле, даже после смерти, она становится еще сильнее, как бы спускается в тело еще какая-то частица души, которая в течение всего года она не находится. Поэтому те люди, которые связаны с праведниками или там, дети с родителями или родственники, тогда в день ухода с этого мира стараются идти на могилу. Посмотрим, была история с праздником Пурим, это известный праздник у нас, который, это было где-то 2300 лет назад. Был Аман, который хотел уничтожить всех евреев, но он не знал, когда это сделать. Он сделал жребий, чтобы жребий показал, в какой месяц удачнее уничтожить еврейский народ. И у него выпало как раз на месяц Адар, где-то месяц март. И он обрадовался, потому что как раз в этот месяц, 7-го Адара, у нас написано, что ушел с этого мира Моисей, наш первый пророк. И тогда он обрадовался, потому что смерть Моисея, наверное, это показывает то, что Моисей уже ушел, это траурная дата, поэтому, наверное, это как раз хороший месяц, когда можно уничтожить еврейский народ. Но он, написано, забыл, что в тот же самый день Моисей тоже родился. В тот же самый день, когда он родился, в тот же самый день он ушел с этого мира. Поэтому это не только день смерти Моисея, это тоже день рождения Моисея. У нас не только день ухода пророка или праведника, это особый день, а тоже его день рождения. Тоже, когда он пришел в этот мир, тоже это особый день, и даже более особый день. Потому что в тот день, когда он родился, это говорит о том, что Всевышний его послал для того, чтобы помог нам, простым людям, очистить этот мир. И эта сила, она остается с нами навсегда. Даже в повседневном, бытовом общении мы можем заметить отношение к старшему поколению того или иного народа. Однако основу менталитета все же формирует религия, которую исповедует данное общество. Как определяется отношение к живущим представителям старшего поколения? Есть ли особый культ старших? Отношение к старшим – это, наверное, продолжение отношения к родителям. Родители всегда для нас старшие. И, конечно, в традиционной, патриархальной, как бы мы говорим, да,
православной семье глава рода, наиболее старейший представитель рода, он занимал особое место, относились к нему с особым уважением и почтением, и так правильно, и так должно быть. Опять же скажу, что, к сожалению, в последние годы это ввиду нашего духовного одичания, особенно в годы воинствующего атеизма, мы утратили многие традиции. И поэтому к ним сейчас нужно возвращаться и учиться друг у друга. Вот, например, у народов Кавказа, посмотрите, какое у них отношение к старшим. Конечно же, мы уважаем своих старших. Мы знаем, что у них большой опыт уже и жизненный, и получается, что, я как всегда говорю, мы всем обязаны им, потому что если мы сейчас в этом положении находимся, в таких красивых мечетях здесь у нас в Крыму, то это в первую очередь заслуга наших дедушек, бабушек, которые как бы нам до нас донесли, которые нас вложили, и язык, и культуру, и религию мы в первую очередь учились у них, и мы с точки зрения религии должны их уважать. У нас это есть заповедь «Кабед тавиха вет имеха», надо уважать старших, и написано, что не только родителей старших, там, папу, маму, бабушку, дедушку, а даже брата или сестра, которая старше, тоже надо уважать. Но родителей надо уважать, это понятно тоже по-простому, но это объясняется тоже в наших святых книгах, что родители, они как раз есть партнеры Всевышнего в творении человека. Например, если мы говорим о Крыме, среди крымско-татарского народа, мы видим тоже достаточно много добрых, хороших традиций отношения к своим старикам. И вот это как раз то самое, чему мы должны друг у друга напитываться. Что мы должны друг другу не просто показать и научить друг друга. Ведь то же самое есть и в традициях православного народа. Но это нужно иметь не просто как традиции, об этом не нужно не просто читать в учебнике и положить его на верхнюю полку, и чтобы эта книжка запылилась, или превратить это в этнографический музейный экспонат или материал. Это нужно воплощать в своей жизни. Это очень тяжело, но это нужно делать, потому что все это бумерангом вернется потом обратно к нам. Родителей надо уважать не потому, что они старше нас, и они видели больше нас, они умнее или сильнее. Иногда бывает, что сын или дочка, они умнее или лучше, чем родители. И родителям это приятно и хорошо, но это не значит, что они не должны уважать родителей, а наоборот, они должны понимать, что все, что у них есть, это как раз им дал Всевышний, но партнер Всевышнего в этом это и есть родители. Надо уважать родителей, потому что у них была такая заслуга быть партнером Всевышнего в таком деле, как творение человека. Я всегда рассказывал такую вот историю, связанную с нашим пророком, саллаллаху алейхи вассалям. И как риваят она проходит, дело в том, что приходит пророку, саллаллаху алейхи вассалям, один молодой парень и говорит: мой отец, говорит, транжирует, говорит, все мои деньги. Тогда пророк, чтобы разобраться, знаете, надо выслушать обе стороны, он говорит: пускай он придет. Пока мне кто-то идет звать своего отца, к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, приходит Джибраиль и говорит: о Мухаммед, когда придет тот отец, спроси у него один вопрос. Что он говорил, когда шел сюда? Ну, придет сын, придет отец. И пророк нас спросит у того отца, скажет: уже дед, пожилой, неужели, скажет, ты транжируешь деньги своего сына? Он скажет: да нет, я уже старый, мне в этой жизни ничего не надо. У меня есть, говорит, внуки, его дети. Вот я как бы каким-то образом, да, может быть, на них что-то трачу. А так, говорит, мне больше ничего не надо. И он вспомнит вопрос, который задал Джибраил. Скажет: а что ты говорил, когда шел сюда, про себя? Он скажет: я говорил одну вещь. Когда ты родился, я радовался больше всех. Я сам не ел, чтобы ты поел хорошо, не доедал. Когда ты болел, я болел больше тебя. Когда ты не спал, я не спал. Я ждал этого дня, когда увижу вот тебя вот в таком состоянии, когда у тебя все будет хорошо. На данный момент все у тебя хорошо, а ты взял и опозорил меня перед пророком, саллаллаху алейхи вассалям. И
И когда наш пророк, саллаху алейхи вассалям, услышал это, он начал плакать, и в риваите говорится, что от его слез намокла его борода, и он сказал: все, что у тебя есть, и имущество, и дети, и все, что остальное, что у тебя есть, это все твоего отца. Также ислам учит, что самое большее мы должны любить в этой жизни, так скажем, мать, да? Ты, когда у пророка спросили, он говорит: мать, мать, еще раз мать, и только на 4-й степени идет отец. И из-за этого они все наши родители, и мы относимся к ним так, как говорится в Коране, мы даже не имеем права им говорить уф. Так предначертано Всевышним, что мы, люди, все смертны, а после становимся ничем в прямом смысле этого слова. Как же продлить свое существование хотя бы на пару поколений? Секрет прост. Человек способен жить в сердцах людей благодаря своим благим поступкам, подобно нашим пророкам и праведникам. У нас есть верное руководство, наша религия. Нужно только приложить немного усилий.